Вот получается мой заводской стабилизатор. Если здесь посмотреть, то втулки целые. Но не гуляют. Они так не должны легко ходить. Сейчас покажу. Здесь осталась резина завода. Она припаяна, завулканизирована, сварена, как угодно назвать можно. Ну вот все уже. Кого стучит и все проверили, даже рейку, то надо внимание обратить на стабилизатор. Также здесь, но здесь чуть послабее. У меня как раз стук был со стороны водителя. Вот он. И скрип, и стук, все отсюда. Это заводской Шкода Октавия S7.